Уважаемые друзья, вам, наверное, приходилось слышать или даже становиться свидетелями тайного и скрытого про наших любимых политиков, актеров, певцов, одним словом, тех, кого вы обожаете и ненавидите одновременно. Это популярные люди, так называемые звезды. Сегодня мы предлагаем вам рассмотреть несколько персонажей юрида эстрады в лице самых заядлых, некогда сердцеедов женских дух середины 2000-х, приключений троих или Эсигет, Азат Азаматбай Егет. Вам эти имена говорят о чем-то, а вот нам даже стали известны некоторые откровенные и скрытые факты, касающиеся именно бешеной популярности этих актеров, или чем, откровенно говоря, была завоевана, на наш взгляд, не совсем чистая правда. Böcekler durağında, barhanda yalıp büttüm de o. Buna Ursev hakkında yala başlağayım işim. Böşeşti! Hayırlıyım da Zahidullah. Kadirliğin de yürek bu oldu hele be. Итак, в декабре 2003 года в родных стенах актеров в Башдрамтеатре состоялась премьера шоу проекта «Ихасигет». Хотя проект задумывался на пару показов, почему-то молва о спектакле вдруг сильно разошлась, и ребята стали чуть ли не самыми брендовыми исполнителями на эдак лет 10. И вы сами ясно ощущаете то, что проект все еще не на шутку популярен. Но всегда приходит время, когда нужно платить долги, и ребята по полной заплатили. В 2000-х в башкирских и татарских изданиях «Одна и одна» была опубликована статья про загадочных обстоятельств, случившиеся с участниками шоу «Сига». Так получилось, что все ребята стали попадать на разного рода неприятности. В середине лета 2005 года певец, кураист и актер в одном лице, того, чье творчество уж слишком обожала женская половина, вдруг ни с того ни с сего сильно заболел. Ну, если честно признаться, то я не совсем был уверен, что смогу заново встать на ноги, но все-таки вера в себя заставила меня сделать это. Потерявшего много килограммов и сильно похудевшего перестали узнавать и обращать внимание на улице. Ходили много разного рода слухи о закате карьеры Сагидуллы как исполнителя. Интересен тот факт, что так и не смогли врачи поставить точный диагноз. Но артист все-таки смог найти в себе силы и после 2 упорных лет восстановил свою былую энергетику. И по сей день он один из самых востребованных артистов. Также из статьи можно было узнать о не столь важном состоянии Азата Зиганшина. Азата не просто талант, а таких называют талант от Бога. Середина 2000-х для Азата, как для артиста, была весьма плодотворной, но тем не менее у него были очень серьезные проблемы в личной жизни. Так, семья, что имела 3 сыновей, проживала в общежитии. Деньги, что зарабатывал глава семьи на театральном поприще, хватало, может быть, на еду и только. Так как признается сам актер, порой приходилось неделями выходить в семью на гречки. Но и на этот раз данному участнику шоу «Сигет» удалось выправить ситуацию и решиться такому, где самому артисту до этого и не снилось. В конечном итоге он вырос до директора Национального молодежного театра имени Мустая Карима Республики Башкортостан. Злая участь не обошла стороной и 2 оставшихся, пока еще к тому времени ненародных артистов Азамата Гафарова и Алмаза Амирова. Все случилось осенью 2005 года. По словам Сагидуллы Байегет, утром ему позвонил Алмаз и попросил срочно приехать в больницу.
сказал, что они с Азаматом попали в аварию. Многие, наверное, до сих пор интересуются шрамом на лице Азамата. Да, это и есть тот след от былых, а может даже и лихих середины 2000-х. Свидетели той жуткой истории, посещавшие больного в палате Азамата, уходили от него в слезах. Его голова напоминала огромный вздувшийся синяк. Врачи всерьез опасались за здоровье Азамата. Но и ему удалось, как говорится, выкарабкаться. И уже через полгода они собрали очередной аншлаговый спектакль под названием «Ихтесигет Азат Азамат Байигет». Итак, друзья, вы только что узнали, как нелегко, оказывается, бывает порой ноша популярности. И как же нелегко снова выйти на ринг и доказать, что ты настоящий чемпион. А ребятам, как мне кажется, это удалось. Но чемпионы они или нет, посудите сами. А доказать кое-что они сумели. Давайте пожелаем все друг другу, особенно в преддверии Нового года, всего самого хорошего. И не будем болеть.